Комунальні кінотеатри модернізують таку обіцянку на початку весни дав киянам мер столиці Віталій Кличко. Утім, задля того, аби втілити плани в життя, необхідно зробити концепцію та знайти відповідних інвесторів. Саме над цим наразі і працюють співробітники комунального підприємства. Київ кінофільм. А ще вирішують, яким кінотеатрам працювати за а які перетворити на районні культурні осередки. Отже, про те, яка подальша доля муніципального сінематографу, поговоримо за мить з Ларисою Зубенко. Заступником директора комунального підприємства Київ кінофільм доброго ранку. Доброго ранку, доброго ранку, пані Ларисо. Власне про модернізацію про інвесторів будемо говорити дещо згодом. А Наразі mm -hmm. хотілося б розпочати з останніх новин, котрі mm -hmm. 에, відбулися. Це флешмоби акції проти забудови кінотеатру Братислава. Яка там взагалі ситуація? Чи мала забудовуватися ця територія? Звідки взявилася взагалі та інформація? І яка ситуація наразі чи налагодилися, чи заспокоїлися мешканці навколишніх районів? Ну, я хочу сказать, что в последнее время к нашим кинотеатрам коммунальным э -э, ну, прикута, увага. <laughs> да? Это, наверное, хорошо, потому что это говорит о том, что мы работаем. И когда ты работаешь, то оставлять неравнодушных людей вокруг – и это приятно. Что вот э -э, судьба кинотеатра Братислава наконец-то кого-то заволновала, скажем так, потому что кинотеатр мы закрыли в конце прошлого года. Перед началом отопительного сезона. Uh -huh. В кинотеатре работал один зал, и оборудование там было не вот это современное, которое позволяет показывать новые блокбастеры. То есть кинотеатр работал. И мы старались привлечь зрителей, ходили к школам, обращались к тем же депутатам. Там уже даже акробаты возле кинотеатра ходили, чтобы как-то привлечь к нему внимание. Но он был очень убыточным. И перед началом сезона, опять же, когда проверили, какие нужны средства, чтобы э, вложить их в обновление этой коммуникации, всей, включить отопление и так далее, то есть ну, мы понимали, что кинотеатр в таком виде, как он сейчас, он работать не может, угу. а деньги нужны большие для, для дальнейшего функционирования этого кинотеатра, поэтому вы решили пока закрыть и проводить по чуть-чуть какие-то ремонтные работы, технические, опять те же, обновления фасада этого, опять же, надо где-то брать аппаратуру, покупать новую. Но кинотеатр Братислава, он находится в таком районе, что это не один кинотеатр, скажем так, в районе. Да? То есть там вокруг несколько современных мультиплексов. Это Оболонский район. Это Оболонский район, да. Поэтому такой необходимости, вот как вот сейчас говорят, что прямо жителям района некуда идти. Нет, на самом деле, то есть это не, не тот кинотеатр, вот, который надо было бросить все средства и его открывать, потому что, ну вот, свет, ну, вау, и не, не, ходить некуда. Мне, Просто мне ты е, да, то... поэтому очень тяжело, и я понимаю, жители района, которым, наверное, лучше пойдут в какой-то современный мультиплекс, чем в однозальный кинотеатр, где идут фильмы, опять же, повторяюсь, там не супер какие-то блокбастеры и не там каких-то дополнительных услуг. А знаете, там еще на самом деле про можливую забудову. Звик, вы вот такая информация. Ну, вот я не знаю, откуда берется эта информация. Ну, вот я же говорю, так, конечно, с одной стороны, хорошо, что это флешмобы, пиары. То есть, это опять же будет какой-то к кинотеатру и мы понимаем, что значит он нужен, значит он не безразличен. То есть у нас в нашей концепции, которая разработана, вообще нет такого, чтобы кинотеатры сносить и их не будет. Mm -hmm. Да, они может там быть что-то достроено, но кинотеатр профильный и мы уже об этом говорили не раз. То есть кинотеатры они останутся. Все вот площади, которые сейчас заняты под кино, они все будут. Что касается кинотеатра Братислава, то там в проекте и к нам вот обращались уже многие организации там хотят сделать дом национальности, но при этом все равно там будет работать еще и кинозал. То есть это будет, скорее всего, один зал, вот, который будет отдан под этот Дом национальности. Это будут какие-то выставки, это будут там конференции и так далее по этому профилю. И все равно работающий один или два зала. То есть вот у нас такие планы на этот кинотеатр. Но, опять же, говорю, запускать его вот сейчас в таком виде, как он есть, это просто нецелесообразно, mm -hmm. потому что, опять же, вокруг есть кинотеатры, есть куда ходить. Вот, допустим, у нас есть кинотеатр Лейпциг, да, огромный район, где, кроме этого кинотеатра, действительно ходить жителям района некуда. Поэтому вот, мы в прошлом году переоборудовали третий зал под цифровое mm -hmm. оборудование новое. И сейчас в мае, уже могу анонсировать, у нас будет открытие четвертого зала уже там будет установлено тоже последнее, сучасное, там, современное оборудование. Уже вчера завезли туда мебель, кресла, все будет mm -hmm. новенькое, хорошее. То есть вот в мае у нас открытие этого зала. И мы считаем, mm -hmm. что действительно это вот именно это надо для района, потому что пока вокруг там больше никаких таких кинокомплексов нет. И... Если <клес> говорить в целом за кинотеатры, сколько их, да. так бы мовити, в нашей нас, структуре, и да. да. mm -hmm. на какие, действительно, вы зазначили, это модернізували, на цим трішки э, пріоритетність менше. Які, так би мовити, кінотеатри зараз потребують найбільшої уваги? Ну, смотрите, у нас в нашу структуру ходять 15 кінотеатрів, к нам зараз присоединили ще кінотеатр Гагаріна, який, угу. э, ну, в общем-то, він теж не працює, і от якраз туди треба дуже багато грошей, і от туди будемо привлекати інвесторів. Із таких кінотеатрів, які от зараз у нас дійсно в цьому році вже модернізуються, це кінотеатр Шевченка, який, опять же, в мае Ну чуть-чуть попозже в конце мая, Напрямую то и Это на выезд На Вышгородской, да, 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 там тоже, в общем-то, нет такой большой конкуренции. Там есть недалеко какой-то мультиплекс один, да, но это все равно для жителей района. Это, в общем-то, такой культурный центр, который близкий к дому. У нас вообще кинотеатры такой шаговой доступности эти все. То есть они mm. вот изначально были расположены в спальных районах, да. То есть у нас в центре только Киевская Русь и вот кинотеатр Лира украинского кино. Так они в основном все так по городу рассредоточены. И вот в кинотеатре Шевченко опять же в прошлом году был открыт небольшой зал цифровой, а сейчас там уже строится на втором этаже уже такой большой современный зал. То есть это уже будет такой трехзальник. Значит, и в планах еще на начало лета открытие одного зала в кинотеатре Факел. Это такой тоже небольшой однозальный кинотеатр на Харьковском массиве. Мы, угу. по-моему, просто раз о нем говорили, он такой как называется, как больше как детский ориентируется. И там сейчас будет еще один зал открыт небольшой на 20 мест. Ну, ну, це власне... такі ближайші mm. наші плани. Дивіться, да. ви сказали про кінотеатри, ті, які uh -huh. будуть продовжувати працювати, так би мовити, за фахом. Але да. існує також концепція, що певні кінотеатри стануть районними осередками культури, як я вже зрозуміла, що ось Братислава в перспективі можливо стане будинком національностей, як ви зазначили. Які ще, ну, це які ще районний дати типу. uh -huh. тобто, ну, а на гараздської аналітики типі... ось доля таких районних осередків культури, і щось значить такий районний осередок культури? Це буде будинок дитячої творчості чи 에, проводити. Терезно не заходы районного масштаба, mm -hmm. там плануется Ну, вы знаете, район, конечно, да, но в основном у нас как так мы городское коммунальное предприятие мы в собственности города находимся, поэтому мы больше ориентируемся на такие культурные центры городские, но mm -hmm. естественно мы тесно сотрудничаем и с районами, поэтому никогда не отказываемся от помощи и привлекаем их к нашим ко всем мероприятиям. Что касается перепрофилирования, то ну, вот есть предложение сделать на базе кинотеатра Загреб такую театрально-вильносценную, так называемую. Mm -hmm. Но и при этом все равно там останется кинозал, то есть один или два кинозала будут работать. То есть все кинотеатры они основную даже, функцию кинотеатра да, да, не втратят, просто будут случае. Да, да, то есть мы хотим, кроме кинопоказа, показа, да, так все сделать еще такие дополнительные посты. Вот, конечно, вот очень интересная эта идея с этой театральной Дальнее сцена і mm -hmm. з домом національності, поэтому ну основна, де да, як ви сказали, функція нас задума за допомогою, mm -hmm. за допомогою, скажімо, перетворення, переформатування трішки кінотеатрів можна залучити й додаткові кошти, адже теж будуть надходження. Якщо говорити ще загалом зараз. На стадии это все, скажем, втиление, тоже да. потрібні кошти. Каким чином, достаточно чи их, и, возможно, каким-то чином залучаете инвесторов, mm -hmm. меценатов, удается? Да. Ну вот пока о том, о чем я говорила, там, открытие новых mm -hmm. залов, и то, что было в прошлом году, то есть мы открыли вообще шесть цифровых залов за это все время, за вот полтора года, это все делалось собственными средствами, то есть все средства предприятия, которые мы зарабатывали, мы в первую очередь мы тратили именно на оснащение, на переоснащение, уновление нашей там, техничной базы, материальной, да, на проведение каких-то текущих ремонтов, то есть для создания таких комфортных условий для кинопоказа, чтобы мы тоже могли конкурировать со всеми современными. Мы тоже хотим быть такими современными кинотеатрами, мультизальными, ну и плюс культурными центрами. Счет инвесторов. Да, значит, вот опять тот же, допустим, кандидат Братислава своими силами это нам сделать не удастся, допустим, сделать из него действительно такой современный. Поэтому мы хотим, вот эта концепция, которая разработана, там действительно планируется нам привлекать инвесторов. Но инвесторы, эта концепция, она разработана вместе с Киевским инвестиционным агентством, коммунальным предприятием, и поэтому это будет объявлен открытый конкурс. Це не ми будемо сказати, це буде конкурс, це uh -huh. буде обсуждение, це буде обсуждений з тими районами. Э, то есть, ну, да, тут в таких случаях, як кінотеатр Гагаріна, і тут Загріб, якщо сцену, зрозуміло, там треба не маленькі ну, туди вкладати. Дивіться, проговорили про те, що буде у майбутньому. Зараз би хотілося і торкнутися тем, вже того, що відбулося по факту, зокрема, про кінотеатр Ліра поговорити, який раніше uh -huh. був кінотеатром Чапаєва, тепер там демонструють українські чимо українське кіно да. це стала його нова спеціалізація, наскільки таке переформатування виявилося успішним. Ви знаєте, дуже успішним, тосліра тобто, це наша гордість, там я не можу сказати, що там якийсь комерційний комерційний успіх у цього кінотеатру, хоча він на самом деле после перформатизации в кинотеатр украинского кино, он стал больше денег зарабатывать. То есть он приносить там больше денег дохода. Угу. И, в общем-то, украинский даже... кино приносит. Да, украинский. Хоть у нас было много скептиков, вы говорили, это такой у нас как проект. Ну, мы, мы попробуем да, это сделать. Вот мы до конца года, до 15-го, сколько хватит фильмов, а там посмотрим. Но на самом деле, фильмов может быть новых не так много, но проектов у нас достаточно. В том же конце года у нас были интересные проекты, там, фильмы, которые не имели широкого проката украинские. В этом году уже было две части проекта украинизации украинской классики. Mm -hmm. Причем первый проект это была классика, именно наша такая классика-классика, знаете, Шевченко, Катюбинский, Леся Украинка. Вот сейчас в апреле это была экранизация Сергея Баж... Жадана. То есть, ну, это современного автора. Mm -hmm. И у нас уже будет продолжение дальше. В мае сейчас у нас будет очень интересный проект Юрия Юрий У нас будет ретроспектива. Мы совместно с агентством Державного агентства Спитань кино, со спилкой кинематографистов. Это будет ретроспектива и в доме кино, и в лире. И главный проект у нас будет в кинотеатре Киевская Русь. 24 мая анонсирую Да, будет молитва за гетьмана Мазепу, там встреча с актерами и так далее. То есть мы работаем Планов много. Опять в той же Киевской Руси у нас в этом году будет фестиваль Children Fest. У нас будет основная площадка в Киевской Руси. Вот в конце мая Детский фестиваль. Тоже то, это... всех Да, В Лире у нас постоянно идут проекты какие-то, проекты интересные. Э, вот недавно был вечер Сергея Лыс Лысецкого, тоже mm -hmm. у нас было там очень много запрошенных и кинематографистов. Такой вот душевный, человек рассказывал именно о кинотеатре Лира, он там вырос недалеко, mm -hmm. приходил. Да, ну, то есть, это интересно, мы всех приглашаем туда. Там действительно такая камерная обстановка. Если появляются новые фильмы,. Канвішне, ми тоже пытаемся зілити свої прем'єри. Так як там не очень больша локація, поэтому там громких прем'єру нам не удається ділять. Але такие, власне свои... на такі <клес> на такі будемо чекати, і не тільки да. в, кінотеатрі, в кінотеатрі Ліра. Ми uh -huh. дякуємо вам, що завітали сьогодні uh -huh. до нас. Я ж нагадаю, uh -huh. що про столичні комунальні кінотеатри їхній нинішній стан та перспективи розвитку в майбутньому ми говорили з Ларисою Зубенко, заступником директора комунального підприємства «Київкінофільм».